он ложится спать. Как только его голова касается подушки, он тут же начинает храпеть. Тут же. Меня это бесит, естественно, я его бужу, говорю, ты храпишь. Как я мог храпеть, если я даже не спал? Пока начинаешь ему доказывать, что он храпел, пока включаешь диктофон, можно еще рычаг отхватить. Храп как вид домашнего насилия, я считаю. Но я, знаете, я в этом плане отчаянна. Я иду до конца кровати, до конца комнаты и на диван съебываю на